Хариум, намасте, здравствуйте. Индия, Гоа, Арамболь, Пастенд. Сегодня 29-е, понедельник. Я собрался в Бамбалим съездить, за зубы узнать, как оно будет. Должен человек быть, там переводчик должен быть, так что я собрался на Бамбалим, туда, к центру стоматологическому. Вот должен сейчас где-то без 10-8 утра, где-то 8 с копейками, мне кажется, был автобус до Ласка, так что можно прямо без пересадок до Бамбалима доехать. Ну посмотрим, я только что был, автобус один ушел, в Мапсе я не захотел. Подожду, посмотрю, там 8-10, где-то так, мне кажется, был, мне как раз по времени должен быть нормальный. Ну посмотрим, смотрите, как оно получится. Я в Арамболе не было до вас, сказал, что едет, 8 часов, может там 8-10, следующий может быть до вас, но это сказал, что еду в Панаджи. Я посчитал, что почему бы и нет тогда. 8 часов он был, 40 рупий, с Арамболя до Панаджи 40 рупий. Вот приехали еще с Мапса, народ вышел. Вот я как раз присел, а то не было мест. И все, и сразу он едет Панаджи. По времени меня устраивает, все по времени все нормально. Да и по деньгам 40 рупий до Панаджи получается с Арамболя. Тоже нормально. Все, я пересел в автобус и в Бамбалим. 15 рупий. Итого получается 55. Так билет стоил, я посмотрел уже, когда вышел с автобуса, 35 рупий стоил. Но он спрашивал, без сдачи есть, взял 40. Было бы сдача, был бы 35. И вот 15 рупий до Бамбалима с Панджаев. Вот, ребята, встретился с Леной, вот на этом я говорил, что поможет с переводом. Ну что, веселуха у нас. Лена, привет, с прошедшим тебя. Привет. Я вот цветочки искал, что удалось. Здесь у них как-то букеты не особо принято. Вот, спасибо Лене, конечно, перевела, я бы точно это не перевел. Могу сказать, что значит, что плохо курить. Курить это плохо. Вот сказали, надо мне бросать курить, а то остальные Надо зубы... курить, биди бросать. Биди, да, вот забили, сказали, когда услышали, Лена перевела, что 30 лет курит, там женщина как, что 30 лет биди, то она побледнела, потом ее пустила немножко, говорит, да вы что, это может быть такая, я говорю, все понял, буду стараться, возможно, перейду на табак, на немножко. Потому что из-за биди зубы выпадут, что зубы разрушаются. Ну, сказали, да, что поэтому. Так что такие дела, буду, значит, все поставили, вроде договорились, будут чистка, все будет как и было, обратно в очередь, то есть как в предыдущем ролике было, как-то так. Ну вот Лене спасибо, что перевела, конечно, очень помогло мне. Надеяться, чтобы звонок принять и ничего не перепутать. Не перепутается, думаю. Так что такая ситуация, ребята, вот сейчас пьем кофе и будем, и я-то буду, Лена остается, у нее еще после обеда, Да, а я уже буду в Арамбольчик возвращаться. Так что смотрите. У нас с Андреем место встречи изменить нельзя. Да, стоматология, а что делать? Вот мы на территории находимся. В предыдущем ролике, что я делал, когда вообще у меня ничего не было, я вбивал координаты, где, что, Бамбалим, Дентамел, колледж. Есть, ребята, есть там много, я рассказывал и про цены какие, потому что цены мне сегодня не выставили. Пока чистка, а тогда уже будет все.
Лена, спасибо еще раз. Спасибо Рада была увидеть. за помощь. Может быть, еще пересечемся. Конечно, я думаю, конечно. Может, даже не в стоматологии, может, где-то... Может, Ну. да, может, мне хоть что-нибудь поставят, и тогда я до Рамболя доеду. Я туда без зубов ехать не хочу. Понятно, понятно. Значит, надо, чтобы улыбочка была. Или хотя бы подобие улыбочки, как ты сказала. Хотя бы временный такой, да, какой-то. Спасибо, Лен. Все, Спасибо. давай. Пока-пока-пока. И вот я возвратился в Арамболь уже. Вот, на автобусе. В Мапсе немножко, где-то минут 40, наверное, 45 стоял. Но зато я купил, что хотел себе там. Причем купил так нормально. По хорошим ценам. Так, пошел. Надо на салат зайти, фруктов, овощей купить. И домой направляюсь. Рассвет, утро, утренний, ну не кофе, чай, кофе я раньше делал. Рассвет. Good morning. Ой, хорошо, слушайте, прохладно становится так уже. Погода радует. Кошки релаксируют. Там вторая белая спряталась. Народу не особо, так, несколько человек. Вот, видать, рыбаки как раз пришли много. Возле одной лодки, возле второй. И все. И локальные туристы. В кафешках никого нету. А во кошки. Где такие прикольные.
Индийцы много. Вот девочка белая. Так, все другие. Людей, как сами видите, немного, не активно. Арамполь, вторник, 4 часа по местному времени, 4 дня. Вот здесь и вечером тоже живая музыка. Классно. Смотри, что-то она хочет, чтобы ей дали. Вторника на четверг. Дождик сегодня вот ночью пошел. Час ночи.